Ну, к теме кадровых перестановок в Удмуртии мы вернемся чуть позже, а сейчас к другой громкой новости. Следственный комитет назвал имя террориста, который привел в действие взрывное устройство в вагоне питерского метро. Ранее об этом сообщил и глава киргизского МИДа, откуда, собственно, подозреваемый и родом. И в интернете появилась даже его фотография из аккаунтов в соцсетях. И вновь на прямую связь из Санкт-Петербурга выходит наш специальный корреспондент Николай Соколов. Коля, еще раз приветствую. Так, расскажи, что известно о подозреваемом к этой минуте, сколько ему лет, чем он занимается. И правда ли, что у него был российский паспорт, также известно о его подельниках? Здравствуйте, Мария. Ну вот что касается гражданства, сейчас на этот вопрос мы бы не отвечали, потому что оперативные органы как раз занимаются установлением вопросов, связанных с гражданством, а также процессом легализации пребывания на территории Российской Федерации. Но что я сейчас сделал буквально в последние минуты, внимательно изучал страницы в интернете, которые принадлежат Акбарджону Джалилову. Так вот, судя по тем группам, на которые он был подписан, репосты, которые он часто делал, судя по всему, у него могли быть экстремистские взгляды. Во всяком случае, такое впечатление создается, если внимательно проанализировать многие фотографии, видео, которые он чаще всего комментировал. Кроме этого, известно, что страницу явно он использовал не для большой публичной работы. У него всегда в интернете было примерно не больше 5-9 так называемых друзей, то есть людей, с которыми, возможно, он поддерживал регулярные отношения, переписку в интернете. И вот еще интересная деталь, как нам стало известно, но изучил также его страницу по тому, где работает его больше всего подписчиков. Так вот, из этого большинства они работают в суши-баре. И такая информация в СМИ уже появлялась, что, возможно, Джалилов до того, как оказаться в России, он работал за рубежом в суши-баре. Но вот по информации ряда уже СМИ, со ссылкой на некоторые источники в Петербурге, он мог работать в одном из автосервисов. Впрочем, сейчас на самой странице в интернете, это единственный источник информации, пока по которым мы можем работать, там не указаны места работы, соответственно, невозможно проверить точки работы в Петербурге. При этом, возможно, в ближайшее время такие сведения появятся, и Следственный комитет уже подтвердил личность Акбарджона Джалилова. Нужно отметить, что он 95-го года рождения, то есть достаточно молодой человек. И, конечно, сейчас следователи будут работать не только по результатам самого преступления, но еще, конечно, изучать те факты, которые могли повлиять на то, как он попал, возможно, вот на этот путь. Сейчас это очень важно. Вот что еще сообщили в Следственном комитете. Сегодня в Санкт-Петербурге Александр Бастрыкин провел оперативное совещание, где заслушал доклады руководителей следственно-оперативной группы о результатах последних часов работы по уголовному делу о взрыве в вагоне поезда метро. Председателю Следственного комитета доложено, что совместными действиями следователей СК России и оперативных служб ФСБ и МВД России установлено, что взрывное устройство мог привести в действие мужчина, фрагментированные останки которого были обнаружены в третьем вагоне поезда. Вот то самое взрывное устройство, естественно, в подобных случаях проводится взрывотехническая экспертиза. И, пожалуй, в данном случае будет важно понять, каков был эквивалент взрывного устройства, из чего оно состояло, что из себя представляли поражающие элементы, как могло планироваться преступление, было ли оно рассчитано на большее количество жертв. Это все будет, на эти вопросы будут отвечать следователи, которые работают теперь уже вне стен метрополитена. Петербургский метрополитен, по сути, работает в штатном режиме. Особенно это сейчас чувствуется, потому что пробки в городе становятся меньше. Ну а что касается работы оперативных служб, то сейчас в городе усилена группировка психологов МЧС России. Кстати, сегодня у нас была возможность пообщаться не только с выжившими во время ЧП, но и с теми, кто оказался после взрыва на месте трагедии самыми первыми. Это были пожарные, ближайшие пожарной части. Вот что рассказал один из них. Сразу же стали помогать людям, там, перевязки, перебинтовывать и сразу же эвакуировать. Старались уменьшить эту панику среди людей, наладили эвакуацию по эскалатору и стали выносить людей на носилках. Но здесь важно заметить, что, как мы знаем по сообщениям официальных органов, взрыв произошел во время перегона поезда между одной станцией к другой. И, скорее всего, такой способ выбрали для того преступники, чтобы жертв было значительно больше. Но вот здесь, кстати, план до конца вряд ли мог сработать, потому что действия сотрудников метрополитена, машинист поезда, который уже 15 лет работает в петербургской подземке, Александр принял решение не оттормозить. Он не нажал на педаль тормоза, наоборот, поехал до ближайшей
ближайшие станции. Там уже ждали медики и те самые пожарные. Вот что рассказал нам, опять же, Алексей Семенов. Он все сделал правильно, сориентировался. И если бы он оставил поезд в тоннеле, это бы усложнило эвакуацию людей просто. И было бы все гораздо сложнее, тяжелее. Но сейчас мы находимся недалеко от станции «Технологический институт». Буквально через дорогу от меня люди продолжают нести цветы. Цветов возле здания подземки уже очень много. Кстати, сегодня мы видели, прошла своеобразная минута молчания. В Петербурге день траура. Многие скорбят. Это трагедия не только для тех, кто оказался в том поезде, не только для родственников погибших, но и трагедия, конечно, для всего города. Коллеги. Да, мы тоже скорбим вместе с жителями Санкт-Петербурга. Спасибо, Коля. На прямой связи из Санкт-Петербурга был наш корреспондент Николай Соколов.